Мир, говорит, вам православные, как говорил Серега Кач. В общем, решил съездить я сегодняшним солнечным вечерочком в гараж, по-быстрому там кое-что сделать. И сейчас вам покажу, что я делал. Вот такой тоннель интересный. Ну да, тут такие гаражи. Кстати, вы каким навигатором пользуетесь? Что, самое простое, самое легкое Яндекс, наверное. А есть же еще, например, в Тугисе навигатор прикольный, кстати. Ну, я не знаю, какие еще там сейчас используют. Ну, Google есть, да, карты. И в iPhone есть свой. Вот вариантов прилично, на самом деле. Так, друзья, снова мы в гараже. Я, честно говоря, как-то отвык от гаража, а тут, типа, у меня немножко время есть. И я поехал в гараж, тем более тепло. Тут самолеты летают, вон, кстати, не знаю, видно, не видно сейчас самолет, но вот он там надо мной летит. И тут постоянно, вон он. Видно, нет, не видно, наверное. Вот он сейчас прям там где-то надо мной. Проблема одна очень волнует. Вот это качение, скрип, блин. Короче, скрипит подвеска у Элантры, потому что у нее есть такой косяк. Вот эти все плавающие сайлентблоки. Ну и вообще вот эти резинки на задней подвеске. Подвеска вроде как независимая. И вот она такая вот скрипучая, в общем. И вот что происходит, вот смотрите. Слышали, какой скрип? А можно еще вот так вот. Сесть вот так, смотрите. И... Представляете, я еду по двору, например, по каким-то ухабам, и вот у меня вот так, как старая телега такая скрипит, я уже задолбался. Конечно, музыку делаешь погромче, едешь, но на самом деле это не дело. В общем, ребята, берем масло, загоняем и попробуем загнать сейчас туда, вот сделать инъекцию сайлентблок, плавающий сайлентблок. Но там на самом деле поможет это, не поможет. Вот смотрим, с одной стороны сделаю и с другой. Как оно пойдет, не пойдет, посмотрим. В общем, беру шприц, масло и лезу туда вот. Вот туда вот. Вот он, видите? Вот эта вот история вся. И пружина скрипит. И вот этот сайлентблок, вот он здесь. Вот в этой гайке. Но вообще здесь... Возможно, еще вот там вот верхний вот этот, как он, опорный, тоже там, может, бьет, подскрипывает. Но основная проблема резинки, которые... Самолеты вообще офигели, летают просто прям над головой. Я, блин, просто офигеваю. Ну, а я тут лежу под машиной, это заслуживает отдельного лайка. Надеюсь, вы его поставите. Поработали, посмотрели, а толку ноль. Просто ноль. Потому что как скрипело, так и скрипит. Ну, где-то скрипит, там это 100%. Я уже и туда залил, и сюда залил масло, и, не знаю, прошприцевал. Многие говорят, что проходит на следующий день, когда масло там пройдет через вот эти все истории, спустится где-то к болтам, и все пройдет. Ну, посмотрим, давайте завтра. Сегодня, чувствую, ничего не пройдет. Но сейчас проеду, пока посмотрю. Доеду до магазина, там остановлюсь, потом зайду в магазин, прогуляюсь, выйду, проеду еще и посмотрим. И посмотрим, дождемся завтра. Всем, в общем, мир.